Картошка. Колготки. Картошка? Не понимаю, можно побыстрее? Ты флиртуешь со мной? Я себя чувствую затупком вообще. Ты ее позвал, чтобы она просто меня передразнивала или что? Что это? Ребята, всем привет! Вы снова на шоу Без слов. Перед началом не забывайте подписываться, поставить ракетку, а мы начинаем. И начнем мы с чего? Представить наших участников. Справа от меня Анастасия Свободчикова, русалка всея Руси, знаменитая и крутая певица. Слева у нас Арина, крутой видеомейкер, будущий журналист и тоже просто офигенный резидент Inside People, город Владивосток. Подписываемся туда-сюда, везде, на всех. Сегодня будем играть в шоу Без слов. Слов будет мало, шоу будет много. Правила. Каждый по очереди одевает мои прекрасные наушнички. Я включаю таймер на 3 минутки. А ты уши чистил? Уши почищены, все в порядке. Получается двойной балдеж. А я вам включаю ваши любимые треки, вы их слушаете и параллельно отгадываете слова, которые вам произносит по очереди Арина и Настя. Кстати, вы можете получить зефирку, только в том случае, если вы фигово объясняете, и другой не может угадать. И я вам помогу так, чтобы это вообще не произошло. Ребят, все, понеслась. Go! По традиции мы играем в игру Суефа, Кам-3, камень, ножницы, бумага. Вы же все знаете эту игру? Ваши земные русалки как бы не в курсе. Не в курсе, ладно, окей. Тогда я спрошу очень просто. Кто будет первый? Я. Руку вверх. Ну давай. Арин, держи мои наушнички. Бегин запущен. Таймер пошел. Давай объясняю. Лампочка. Моча. Запустить. Лапучка. На перемочке. Хлопушка. Лампочка. Тапочки. А мне Тапочек. Облачка. Бабочки, бабочки, бабочки. Лампочка. А ты флиртуешь со мной? Нет. Переходим к следующему слову. Рок. Ок. Рок. 0. Рок. Огонь. Рок. Вода. Небо. Огонь. Рок. Огонь. 0. Соль. Вонь. Рок. Рок. Да! Мармелад. Мармелад. Мелатонин. Мармелад. Ты ее позвал, чтобы она просто меня передразнивала или что? Мармелад. Мармелад. Следующее слово, окей. Лимон. Лимон. Что это? Лимон. Лимон. Да! Ура! Парашют. Парашют. Еще раз. Парашют. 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 I'm begging, Давай, верблюд. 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 Давай, Арина. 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 Актриса. Что? Это очень Арина. мало. А, Арина? Нам Клинкин парк тебя ждет. Таймер пошел. Колготки. Алёша. Алоха. Картошка. Колготки. Картошка? Блядь, не понимаю, можно побыстрее? Ой, помедленнее. Колготки. Лосины. Сапоги? Я не могу. Колготки. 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 Это тебе уходит. Кушай. Медсестра. Для нее как раз. Медсестра. Мне кажется, ты сильно мало губами шевелишь. Хорошо. Медсестра. Игла? Ты? Венозный доступ? Медсестра. Медсестра. Медсестра? Да! Вау, нифига себе. Давай, клоун. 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 Утка? No? Клоун? Да. Нифига. Нифига. Клоун. Давай, русалка. Русалка. Настя. Ксюша. Водолазка. Русалка. Арина, на. Русалка. Давай другое. Кружка. Кружка. Я себя чувствую затупком вообще. Это Груша. другое слово. Кружка. Груша? Кружка. Кружка. Отлично, отлично. У нас как раз тут кончается тайминг. Настя, ты знаешь, какое слово не угадала? Какое? Русалка. Да? Единственное. А я Арина не отгадала. В целом справедливо. Ну да. В принципе, такое маленькое лайтовое шоу, да? Все, оно закончилось. Мини-шоу без слов. Ребята отлично справились со всем, кроме русалки и Арины. Но я думаю, тут, в принципе... Все ребята, кроме русалки и Арины, справились. Спасибо, что посмотрели этот выпуск. Девочки, хотите что-то сказать напоследок? Во-первых, прошу запикать некоторые мои маты, я не могла, к сожалению. Не запикивайте. А теперь замьютьте меня, угадайте слово по моим губам и напишите в комментарии. Еще раз. Подписывайся, пиши комментарий, какое слово ты угадал при просмотре. Все, всем пока, ребят. До новых встреч.